Здравствуйте, дорогие друзья мои. Ну, так, по какому поводу хочу сделать сейчас это видео? Ребят, мне там пришел один комментарий от одного парня, который спрашивает, не знаю ли я, что делать, если у него при работе машины, вот машина Jack F4 у меня, машина для тяжелых тканей с увеличенным челноком, стежок, величина стежка максимальная 7 миллиметров. И вот он меня спрашивает, что делать, не знаю ли я, что делать, если у него дребезжит при работе, стучит рычаг реверса. Знаю, ребят, что делать, но для начала, чтобы понять, что происходит с машиной, я вам покажу, как машину для тяжелых тканей я немного переделал для легких тканей. Ни для кого, наверное, не секрет, многие об этом говорят, что машина для легких и средних тканей переделывается на тяжелые ткани, машина для тяжелых тканей может переделаться на легкие ткани. При этом машины для легких тканей с увеличенным челноком, такого плана машин нет. Все челноки маленького типа. Вот. Маленького диаметра с большим нет. Большой челнок идет только на тяжелые, средне-тяжелые ткани. Так вот, и стежок на машинах легких тканей, он идет до 5 миллиметров. До 5 миллиметров идет стежок. Вот такие вот дела. И вот в этом тут как раз соль. Так вот, смотрите, как я переделал. Вот сейчас у меня машина настроена на легкие и средние ткани. Надо поменять в машине зубчатую рейку и игольную пластину. Ну, об этом, наверное, многие знают. Вот игольная пластина, которая стояла на этой машине. Как видите, она вот без обозначений, она просто ровная, абсолютно никаких здесь, значит, рисок нету, можно просто брать линейку, чертить, пожалуйста, делай свои тут какие-то отметки, ради бога, вот поле для рисования тут тебе готово. Зубчатая рейка, ребят, вот, а эта рейка стоит уже под легкие и средние ткани, смотрите, машина, видите, здесь уже дюймовое обозначение есть, и я еще тут вот одну рисочку свою провел, эта рисочка ровно 1 сантиметр у меня вот от иглы, на всякий случай, вот так, для удобства. Вот, так как у нас система метрическая все-таки в основном, поэтому дюймы не всегда бывают мне удобно, поэтому я сантиметр все-таки сделал. Вот смотрите, а вот рейка. Ну, давайте сейчас, чтобы поближе рассмотреть, я откручу игольную пластиночку, тут беру сейчас. И покажу вам поподробнее, чем отличаются эти рейки. Чем отличаются рейки. Не смотрите, что у меня машина включена сейчас, она у меня стоит в энергосберегающем режиме, она выключилась. Настроена она у меня на выключение через 10 минут после включения и бездействия. Вот. Она настраивается, у меня там в предыдущем видео это есть, как это сделать. Поэтому вот, если я даже случайно нажму эту клавишу, видите, она тут у меня не работает. Поэтому нормально все можно вот работать. Свет горит. Вот, поярче сделаем. И вот смотрите. Ну, игольная пластина, во-первых. Да, давайте разглядим игольные пластины. Это видно. Вот. Одна игольная пластина и другая. Ну, вот посмотрите. Разница, да? Видите разницу этих игольных пластин? Вот. На вот этой пластине все
прорези одинакового размера, да, риски есть, здесь нет рисок и, соответственно, прорези разных размеров здесь. Вот. Видно, да, здесь все пока вот так вот, да, вот, все, вот так вот, видно. Теперь дальше. Смотрите, ребят, дальше. Рейка. Вот эта рейка для тяжелых тканей была. Посмотрите, какая рейка, видите? Вот она. Вот это рейка для тяжелых тканей. Вот. А вот это для легких и средних тканей. Вот это вот реечка, вот это вот. Вот такие вот дела. И тут зубцы, посмотрите, какие крупные зубцы там поближе. Видно будет, не видно, не знаю, вам показать поближе эту рейку. Как бы ее так увидеть. Свет нужно вот так вот дать. Вот. Видно, не видно. Ну, как-то вот отсвечивает. Она крупная, прямо крупные зубцы. А тут у нас зубцы вот. Вот, видите, разница какая-то. Помельче зубцы, а тут прям крокодиловые зубы прямо. Вот как-то так. Вот. Так вот. Вот такая вот разница. И еще один есть момент. То есть меняем зубчатую рейку, меняем пластинку. Вот. С обратной стороны пластины тоже разные. Они не будут работать одинаково с той и с другой рейкой. Вот видите, тоже какая разница. Разница тут есть. Достаточно, достаточно заметная. Вот разница в пластинках. Да, совсем. Вот видите, они разные. Они разные, короче говоря. Все, ладно. Этот вопрос закрываем. Разные пластины игольные, разные зубчатые рейки. Все, нечего тут придумывать велосипед, пытаться что-то смешивать как-то. Отверстия, кстати, игольные отверстия, между прочим. Если посмотрите, вот так вот покажу. Вот, игольное отверстие вот, тоже разного диаметра. Тоже разного диаметра. На средних и тяжелых тканях это отверстие более большого диаметра. На легких и средних тканях отверстие поменьше. Вот что-то я тут уже иголочка у меня чуть-чуть поработала маленечко, тут капельку. Ну ладно. Вот, совсем чуть-чуть, только сейчас заметил. Так, ладно. Теперь, почему бьет рычаг? Итак, ребят, рычаг не бьет, когда мы работаем вот с этой рейкой и вот с этой пластиной, на длине стежка до 5 миллиметров. До 5 миллиметров. Бить ничего не будет. Бить ничего не будет. Так вот, ничего не бьет тогда. Мне вот не очень удобно. Телефон в стороне снимает, и я тут это пытаюсь рассказывать, периодически заглядывать в экранчик, что он там показывает, чтобы вам тоже как бы этот фокус не сливался. Так, не смазывался. Проверять. Так, ну да ладушки. Так вот, до 5 миллиметров все нормально. И вот ставим, ну я, кстати, уже свою пластину тут поработал над этим делом всем, у меня тоже било. Так вот, 5 миллиметров ставлю стежок сейчас, 5 миллиметров, прокручиваю колесико. Смотрите, я прокручиваю колесико, и вот видите, у меня вот зубчатая рейка, посмотрите, не доходит до краев, вот сколько, видите, да, ну, мне чуть-чуть, вот, буквально там даже пару миллиметров не доходит. Пару миллиметров не доходит. Блин, сейчас я вот как бы увеличить, чтобы лучше было видно, ребятки. Вот, вот так вот, да, вот видите, там есть промежуточки, пару миллиметров не доходит, вот здесь вот. Так вот. А теперь смотрите. Ну, соответственно, чем я нажимаю реверсный рычаг, и видите, что с рейкой происходит, да? Она ходит у нас. У нас ходит эта рейка туда-сюда. Таким образом, если я сделаю единичку, у меня, кстати, на этой машине длина стежка 0 не становится, не регулирует. Минимальный это 1 мм здесь размер.
И вот на 1 миллиметр ставлю. Все, вот максимальный ход рейки. Видите, 1 миллиметр буквально. Рычагом шевелю ее, все, увеличиваю, все, вот, пошло увеличиваться. Вот, буквально 3 миллиметра. Сейчас вот у меня вот 4 миллиметра ходит. Ну и вот, соответственно, 5 миллиметров, ребят, 5 миллиметров. А теперь смотрите, делаем 6 миллиметров. 6 миллиметров и посмотрите, подвинулся, да? Глядите, двигается рейка. Рейка двигается вперед. Все, вот она. Причина. Рейка вперед двигается. И теперь я колесиком кручу, сейчас у меня нормально. У меня сейчас нормально все, а было ненормально. 5 миллиметров был максимальный стежок. Может быть, кто-то уже догадался из вас, что я сделал, да? Теперь 7 миллиметров. Но я еще до конца. И вот посмотрите, теперь зубцы встали максимально прямо к стенке. Но я не делал на 7 миллиметров. То есть, да, давайте уже скажу. Я расточил просто игольную пластину. Пытался я регулировать ход зубцов, зубчатой рейки. Назад пытался ее сдвигать, но малоэффективный, в общем-то, метод. Мне это дело не понравилось. Я туда-сюда двигал рычагами, попытался. В конечном итоге там где-то, потому что рычаги стоят уже на своем месте, приработанные. Они как бы вот, работают на своих местах. И начиная что-то там мудрить, куда-то двигать, сдвигать, она уже начинает работать как-то, ну, чуть-чуть не так. Я вот как механик, в принципе, я чувствую вот эти вот моменты очень тонко. Ну вот, я по профессии-то автомеханик, в общем-то, инженер. Поэтому мне вот эти моменты знакомы. И как бы я регулирую и понимаю, что сводя со своих наработанных мест механизмы, мне не нравится, как они начинают работать. Там подкусывает, там подзаедает, тут где-то подтянет что-то, и мне это не нравится. Поэтому я все поставил просто тупо на свои места, чтобы работало мягенько, аккуратненько, как оно было на заводских настройках, на заводских регулировках. Просто взял надфиль тупо, взял просто надфиль обыкновенный, ну у меня алмазный надфиль, можно обыкновенный взять. И просто-напросто, ребят, проточил немножко длину этих прорезей, вперед проточил, потому что зубчатая рейка просто тупо упиралась в край. Все. И таким образом, когда она убиралась в край, рычаг начинал стучать. Вот сейчас она у меня не затянута, да, она и то сейчас у меня, я до конца не делал. И вот, даже вот могу так шевелить чуть-чуть, когда она не затянута, она ее немножко задевает, вот, и она, вот, видите, пластинку шевелит, если можно увидеть. Можно увидеть, как пластиночка чуть шевелится. Поэтому я так подумал, почему я поленился до конца, ну, дальше протачивать. Не захотел просто это делать, потому что мне на тонких тканях, вот, на легких, мне как бы, ну, длина стежка 7 миллиметров ни к чему. Я делаю 6,5, все, у меня прекрасно работает, вот, ничего не задевает, ничего не шевелит. Шевелить начинает через полмиллиметра чуть-чуть, вот, 7 миллиметров ставлю, начинает немножко подшевеливать, что-то там где-то двигать, вот. И вот сейчас я затяну пластину, ребят, затянем пластину сейчас и посмотрим, что это такое, почему это происходит. Что же такое, не дает мне покоя. Так, вот сейчас вы посмотрите, смотрите. Так, сейчас мы закрутим. Что-то песня-то с сыроежкой нам не вспомнилась. Так. Вот даже не сильно даже затягиваю, даже вот так слегка, не буду сильно затягивать. Так, все, затянул, ребятки, пластик. О, и вот, и все. И вот раз, и вот в этом, вот, все, вот я назад не могу, все, она не идет, она все упирается. Вперед вот она еще, вот тут, вот она подзаедает, потому что вот зубцы уже встали в край. Подзаедает чуть-чуть.
и проходит. А назад вот еще сильнее заедает. Все, вот вообще никак. И назад вообще, ребят, никак. Назад вообще она не хочет. Она никак работать задним ходом. Все. Не, все, вот она. Все. И вот в этом месте она начинает подкусывать. Вот она закусила. Все. Вот раз прошла. Раз. Вот прошла. Вот. Все, вот в этом месте она чуть подкусывает у меня. И ставлю только я 6 миллиметров, ребят. Все, пожалуйста. Все работает. Все работает. Ну и давайте посмотрим, как она работает. Вот 6,5 миллиметров. Чувствуете? Сейчас. Слушайте обязательно внимательно. Слышите работу, да? Давайте 7 миллиметров. Слышите стучок? Все. Вот пошел стук. И рычаг, я касаюсь рычага. Вот, может, сейчас вам покажу. Это у меня. Вот рычаг реверса. Вот я его касаюсь, я чувствую, как вот он дребезжит немножко у меня. Он дребезжит. Вот такие вот, ребят, дела. Он дребезжит. Ставим 6,5, 6 миллиметров ставим. Вот разница. Вот так вот. Поэтому, если у кого такая же беда, если после величины стежка 5 миллиметров начинает бить рычаг реверса, стучать, и вот и стук появляется такой, вы не понимаете, что с машиной происходит, берете надфиль и протачиваете на игольной пластине зубцы, говорю, эти прорези для зубчатой рейки вперед. Протачивайте там на пару миллиметров, сколько там, да, до 7, там, как раз от 5 до 7, вот пару миллиметров, 2-2,5 миллиметра протачивайте вперед их, и стук прекращается. Вот таким вот образом. Все, может быть, немножко я тут долго рассказывал, где-то затягивал, ну не обессудьте, в общем-то, я понимаю, что лучше покороче. Так. И более емко, но бывает и так. Так, ладно. Все, я вам показал, ребятки. Да, и еще один момент, который я хотел тоже вам показать, огласить. Так, ребят, что за момент я хотел вам рассказать. Смотрите. Вот есть регулятор натяжения, да? Вот он, верхние ниточки. Регулятор натяжения верхней ниточки, ребят. Я сколько роликов не смотрел, все говорят одно, что чтобы перевести машину на легкие и средние ткани, нужно поменять, опять же, пластину и зубцы. Так, иголка не меняется здесь. Иголку, конечно, можно подобрать под легкие тоже и средние ткани, но, в принципе, иголка, тип иглы не меняется. На машине вот у меня стоит DB5, эта игла, все, и больше она, DP5 игла стоит, а на легких и средних DB1 игла ставится. Вот. А у меня 5-я игла стоит, она с увеличенной колбой. Ну, саму иголочку, колба-то колба, а иголочка, она разные типы есть. Так вот, еще есть один момент. Я заметил при работе с легкими и средними тканями, что когда прошиваешь, начинает ткань стягивать. То есть образуется достаточно такой плотный стежок, и ткани идут в гармошечку. Понятное дело, что это с натяжением нити
проблема. Начал работать с натяжением нити, начал регулировать. Регулировал нижнюю нить натяжения на шпульке, регулировал верхнюю нить и к чему, в общем-то, пришел. С разными регулировками я пришел к такому выводу, что возможно, я точно не знаю, я утверждать не буду прям на 100%, но я подозреваю, что пружина натяжения верхней нити на машинах для средних и тяжелых тканей, так как она предназначена для работы более с толстыми нитями, пружина здесь более мощная стоит. Более мощная. Ну, мне, по крайней мере, вот так кажется, такое ощущение. Поэтому на заводской регулировке для средних и тяжелых тканей, как это было натяжение подрегулировано, ткань стягивает. И чтобы ее стягивало поменьше, практически вот, ну, до нуля свести не получается, как бы совсем уж получается совсем слабо, а максимально такой комфортную такую регулировочку сделать, чтобы более-менее ровненько ткань шла, да, не в гармошку не собиралась, чтобы она... Регулировку нижней нити мне приходится откручивать практически вот аж вот чуть ли не совсем. То есть я вам даже скажу, что у меня тут подписано. Заводская регулировка здесь, если вот от полной затяжки, да, 7 оборотов откручиваем. Ровно 7 оборотов. Это была заводская регулировка. Для того, чтобы легкие и средние ткани стачивать, я откручиваю на 12 оборотов. То есть практически она уже чуть ли не почти выкручивается. Вот на 12 оборотов откручиваю. Ну и соответственно я, чтобы со шпулькой постоянно не мудохаться, не регулировать туда-сюда, у меня есть еще одна шпулька, у меня их две. Одна, значит... Так, и у меня две шпульки. Одна шпулька у меня... Ой, шпулька, говорю, шпульный колпачок, сори, простите. Шпульный колпачок один у меня для тонких нитей. Это для легких и средних тканей. И другой шпульный колпачок у меня для толстых нитей. Вот 20-ка, 30-ка. Вот. И здесь регулировка, соответственно, регулировка другая. Так, что-то я куда-то вам показываю, не туда. Так, вот сейчас вам покажу. Вот у меня два шпульных колпачка. Один колпачок вот у меня для нитей тонких. Это 40-ка, там 45-ка. А это вот 20-ка, 30-ка нить. Соответственно, у меня вот два шпульных колпачка. Если мне надо поменять нити, быстренько перенастроиться, то, соответственно, я меняю просто шпульный колпачок. Вот. И они у меня уже настроены каждый под свою ниточку. Все очень удобно и просто. А поначалу мудохался, честно говоря, и приходилось перенастраивать, постоянно крутить этот маленький винтик туда-сюда, что имеет риск, в общем-то, либо сорвать резьбу, либо потерять этот винтик с концами. Потому что он настолько маленький, что потерять его не составляет никакой трудности. Ну вот такое видео, ребят. Не обессудьте, что долго. Ну, вот как-то так. Ну, так вот я говорю. Так что если хотите побыстрее, там, ну, есть перемотка, да, существует. Можете скорость поставить более увеличенную на видео. И посмотрите более в быстром режиме. Ну, все. Как-то так. Все, ребят, всем пока-пока. Всех люблю, сандали куплю. Все. Выключаюсь.